Ебать, говно вступил. Весна пришла. Танцевать хочется, душа в пляс идет. Нихуя. Студия Брейка. Кто там, блядь? Танцевать тут учат. Здравствуйте. Танцевать тут меня научат. Что тебе надо, долбоёб, блядь? Танцевать хочу просто, пиздец. Научите, пожалуйста. Научу, блядь. Ебать. Так же хочу, тренер, пиздец. А что ты мне предложить можешь? Блядь, тренер, я на велосипед коплю. Уже 4000 есть. Могу вам отдать 3. Забить? Не, ну 3000 это, конечно, заебись. Ну, давай так. Если ты хочешь у меня тренироваться, первое тебе задание. Купи мне литр пива и сигареты. Старый, кто мне сигареты продаст? Мне 8 лет. Вот. Тебя Валя, продай стишки 100%. Тёть Валь, продайте сигареты, пожалуйста. Ну тёть Валь, ну ёбаный в рот. Ну пожалуйста, я вам деньги принёс. Блядь. Блядь, пизда жирная, блядь, не продала нихуя. Шалава ёбаная, блядь. Сука, послал нахуй, долбоёба. Где он находится, говно маленькое, блядь. Сказал, блядь, пиво и сигареты только. Тренер, что ты делаешь? Сука, говно маленькое, блядь. Ты где шляешься? Я тебе что сказал? Пиво и сигареты купить. Ты принёс? Блядь, мне не продали нихуя. Мне 8 лет, сука. Так иди нахуй. За что вы так со мной? Я просто хотел научиться танцевать. Сынок, ты ёбаный, подосвать он захотел, блядь. Катя, такие нахуй танцы, а? Как тебе такие танцы, долбоёб? Пизда себе, хуй старый. Давай, давай, блядь. Пошёл нахуй, блядь. Где ты, блядь, такому научился, пидорас? Дома. У меня многодетная семья, долбоёб. Соснул ты, дед. 2 hours later. Сука.